Голосование, которое проводилось, к сожалению, в этот период я вышел из зала и занимался другими вопросами. Когда я пришел, мне тоже назвали эту цифру 52, когда начали разбираться, то оказывается нет этих 52 человек, там совершенно другая цифра, там было три голосования, и поэтому, когда сложили три голосования, получилась эта цифра. Но это не меняет ситуацию. Есть точка зрения отдельных депутатов, которые находятся под... Э, в реальной ситуации, которая находятся. Эти депутаты живут в западных регионах. А идет огромное давление на их семьи, на детей, на, на женщин. То есть идет война с семьями этих депутатов. Мне кажется, это не совсем честный подход. Когда родителям на э, ворота вешаются венки, когда идет запугивание детей в детских садиках, когда женщин сопровождают, когда они идут в магазин и кричат им гоньба и так далее и тому подобное. Ну что ж, если наши оппоненты действуют такими методами, они хотят построить демократическое государство такими методами, на здоровье. Но мы таких методов не разделяем и не применяем, как вы видите. Поэтому я еще раз говорю, в зависимости от голосования за какой законопроект, точка зрения депутата может быть разная. И если мы договариваемся, то мы идем по пути когда консолидировано голосуем за приемлемое решение, за то решение, которое нам делегировал наш избиратель. И мы стараемся, стараемся отстаивать данную точку зрения. Теперь, что касается депутата, который выступил на, на Майдан. Заявления официального нет, нет кого. Вот на данный момент официально заявление нет. Но, поддаваясь такому давлению, я не исключаю, что отдельные депутаты могут принять решение. Мне будет печально, если это депутат от, фракции, от партии регион будет принять такое решение. А если это депутат, который вошел в нашу фракцию, он был, прошел прошел мажоритарщиком, ну что ж, это его точка зрения, это его позиция, это в конце концов его право. Для нас это катастрофа не будет. Прогнозируйте, пожалуйста, голосование за конституционную партию, если вам говорит, о оппозиция. Как вы считаете, ваши коллеги из фракции Конституционного будут голосовать? Вот для того, чтобы видеть конституционный акт, вернее, ответить ответит на этот вопрос, нужно увидеть этот документ. Понимаете, пока зарегистрировано какое-то постановление, которое там отменяется, Но когда посмотрели, если отменить это постановление уже руководство с дальнейшими законодательными актами, которые на протяжении с 2005 года приняты, то они полностью нивелируют такие отдельные вообще вещи, которые в нашем государстве происходят. Поэтому, когда Министерство юстиции сделало раскладку всего этого, там, по-моему, больше десятка листов расхождений происходит. Поэтому мы нашим представителям оппозиции задали вопрос. Вы представляете себе, что такое изменить вот конституцию? Это надо сесть и по каждому этому пункту разобраться и расписать. Они говорят, этот, ну, один сказал два часа работы, второй день, ну максимум за два дня мы эти все вопросы решим. Нельзя. Конституцию, если мы здравомыслящие люди, переписывать под ситуацию э, и под кого-то. Это же Конституция. Мы должны тогда, если мы идем на это, давайте мы согласимся с следующим, что есть основные принципы, которые мы хотели бы найти э, ответ в нашем государстве. Давайте.